Так, всем здравствуйте. Обнаружил причину новую. Сегодня ехал, когда смотрю, что-то руль люфтит. Не люфтит, ну люфтит и что-то гремит, короче. Не понял ничего. Думаю, все нормально, рейка нормальная. Карданчик хороший. Смотрел, глядел, не пойму, где-то в руле прям самому отдает. Короче, разобрал. Вот тут крышку эту снял с руля. Видим такую картинку. Так, сейчас поближе. Вот там белая, черная такая, шар такой, как бы. Я еще не знаю сам, что это такое. Какое-то соединение тоже. И вот, получается, делаю влево-вправо. Вот. Видно, что ходит. Ходит она, люфтит. Вот эта штука, не знаю, как сейчас что делать с ней. Буду разбираться, смотреть, что такое. Так что смотрите внимательно за своим стуком в руле. То я думал, уже карданчик навернулся, что ли. Нет, все нормально. Тут, оказывается, вообще хрень вон какая-то. Пластмассовая еще стоит. И она дает прям вот в руле, прям именно дает. Возле руля. Все проверил. Вот смотрю, она. Сейчас буду смотреть дальше. Что будет. Разбирать буду. Потом покажу дальше, если что получится, не получится. Снял руль целиком, вот. Вот так он снимается. Вот так он вот выглядит, снятый. Короче, получается, я думаю, из-за чего все произошло. Вот он руль. Короче, вот они эти шарики. Вот он этот шар. Вот у него есть такая щель. Эта щель должна быть. Нажимаю вниз, вот. Он начинает болтаться. Пружина чик его выдавливает, он стоит ровно, не болтается. Короче, я думаю, это получилось из-за чего у меня. Я на днях собрал коробку, поставил автомат назад. И когда подрамник откручивал, он у меня на одном болту висел. Как раз и рейку, вот, получается, не открутил я от подрамника, а открутил просто рулевые наконечники. И, видимо, его, когда подрамник опускал вниз, его, получается, вытянуло как-то. Вытянул вот эту херню. А потом, когда назад я поставил ее, вот так чик, назад зажало, и все. И получился люфт. Внезапно откуда-то появился. Сейчас придется просто его поставить, я как понял, назад. Все прикрутить в таком вот, чтобы он был с таким разрывчиком, вот в щели вот с такой. Это пружины давят, он получается. Они его растягивают, как бы шар этот. Вот он, чик, все нормально работает. Вниз. Вот вниз нажимаешь, все, крутишь, он начинает люфтить. Хоп, вверх. Все, вот вверх. Его пустил. Вот. Чик вниз. Вот он. Чик. Вот так он не должен соприкасаться, он должен натяжку быть. Чтобы между ними, двумя половинками этими, была щель вот такая. Все, он вот так ходит, получается. Все, сейчас поставлю на место. Посмотрю. Ну вот я думаю, это все из-за подрамника получилось. Его когда вытянуло. И вот такая херня. Ну все, сейчас попробую, поставлю.